Привет! Сегодня мы поговорим о 3 натуральных способах быстро избавиться от кашля. Первый способ – это мед с лимоном. Смешайте 1 столовую ложку меда с соком половины лимона. Это поможет смягчить горло и уменьшить кашель. Второй способ – имбирный чай. Заварите свежий имбирь в горячей воде и добавьте мед для вкуса. Имбирь обладает противовоспалительными свойствами и отлично помогает при кашле. Третий способ – паровые ингаляции. Нагрейте воду, наклонитесь над ней и накройтесь полотенцем. Вдыхание пара увлажняет дыхательные пути и помогает облегчить кашель. Попробуйте эти натуральные средства и почувствуйте облегчение, но не забывайте проконсультироваться с врачом, если кашель не проходит. Если вам понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые советы.